здесь с нами, мы очень рады. Просто я не знаю, что у вас происходило на этой неделе, надеюсь, больше хорошего, чем чего-то плохого. Но если что-то было не очень хорошее, о чем вы думали, или что-то реально происходит в вашей жизни, давайте сегодня это оставим, просто приготовим наши сердца к Богу, направим их к Богу, потому что у Него всегда есть для нас что-то особенное, что дает нам мир и покой, и то, что не дает нам этот мир, где мы иногда ищем. Просто придем к Нему, будем молиться, у кого что-то со здоровьем, у кого нужно какие-то чудеса в отношениях, или исцеление, или финансовый прорыв. Просто сегодня будем верить за это. И, к сожалению, мы пока еще не можем собираться все вместе, чтобы ободрять друг друга, но кто-то уже потихоньку видится там среди недели, и это здорово. Просто если есть такой человек, который вам приходит среди недели на ум, просто позвоните ему, напишите, может быть, даже придите, если у вас есть такое откровение. Вот поэтому здорово, что мы хотя бы так можем собираться, но ждем этого времени, когда мы уже все сможем прийти, обняться и с друг другом пообщаться. Сейчас будем молиться и поклоняться. Господь, мы приходим к Тебе, отдаем все в Твои руки. Господь, мы славим Тебя, Ты Создатель всей земли. Сердца, Иисус, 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 Иисус. Возьми мои падения, страхи и сомнения, жизнь наполни вновь. Тебе отдам все дни я, все, во что я так верил, в Твоих руках, Бог, в Твоих руках, Бог. Спаситель, Спаситель, может сдвинуть горы, силен Господь мой спасти, всех силен Он спасти, вовеки Он творец спасения, воскрес и смерть победил, смерть Иисус победил. Возьми мои падения, страхи и сомнения, и жизнь наполни вновь. Тебе отдам всю жизнь я, все, во что я так верил, в Твоих руках, Бог, в Твоих руках, Бог. Спаситель может сдвинуть горы, силен Господь мой спаси, всех силен Он спаси, вовеки Он творец спасения, воскрес и смерть победил, смерть Иисус победил. Скажи: Спаситель, Спаситель может сдвинуть горы, силен Господь мой спаси, всех силен Он спаси, вовеки Он творец спасения, воскрес и смерть победил.
Силен Господь мой спасти, всех силен Он спасти. Вовеки Он творец спасения, воскрес и смерть победил, смерть Иисус победил. Яркий свет Твой, светя земля, мы будем петь во славу воскресшего Царя. О, яркий свет Твой, светя земля, мы будем петь во славу воскресшего Царя. Все вместе, яркий свет Твой, яркий свет Твой, светя земля, будем петь во славу воскресшего Царя. О, яркий свет Твой, Иисус, яркий свет Твой, светя земля, мы будем петь во славу воскресшего Царя. Спаситель, Спаситель, может сдвинуть горы, силен Господь мой спасти, всех силен Он спасти. Вовеки Он творец спасения, воскрес и смерть победил, смерть Иисус победил. Спаситель может сдвинуть горы, силен Господь нас спасти, всех силен Он спасти. Вовеки Он творец спасения, воскрес, воскрес и смерть победил, смерть Иисус победил. Ты воскрес, Господь, Ты можешь сдвинуть горы, Господь, все Тебе подвластно. Аллилуйя! Будем петь дальше, прославлять нашего Бога. Господь, спасибо Тебе, спасибо Тебе. Поем в Твоем присутствии. Пою я, аллилуйя, в присутствии врагов моих. Пою я, аллилуйя, увижу я, как маме жить. Пою я, аллилуйя, мое оружие хвала. Пою я, аллилуйя, за нас воюют небеса. И я буду петь среди шторма его, громче и громче, голос мою услышь, Господь. Из пепла восстала надежда моя. Ты победил смерть, воскресший наш Царь. О, поем Тебе. Пою я, аллилуйя, пусть неизвестен мне путь мой. Пою я, аллилуйя, вижу я, как мать бежит. Пою я, аллилуйя, пусть неизвестен мне путь мой. Пою я, аллилуйя, и враг не властен надо мной. Я буду петь, и я буду петь среди шторма его. Громче и громче, хвалу мою услышь, Господь. Из пепла воспряла надежда моя.
возвышай громче присутствие врагов моих, возвышай громче, увижу я, как мать бежит, возвышай громче, мое оружие хвала, возвышай громче, за нас воюют небеса, возвышай громче, присутствие врагов моих, возвышай громче, увижу я, как мать бежит, возвышай громче, мое оружие хвала, возвышай громче, за нас воюют небеса, я буду петь среди шторма и волн, громче и громче, хвалу мою слышь, Господь, из пепла воспряла надежда моя, ты победил смерть, воскресший наш царь, скажи всем сердцем, и я буду петь среди шторма и волн, громче и громче, хвалу мою слышь, Господь, из пепла воспряла надежда моя, ты победил смерть, воскресший наш царь. Подумай сейчас о всех штормах, которые есть в твоей жизни, и спой от всего сердца, что даже в этих штормах, и не только когда все хорошо, я буду доверять Богу, я буду петь Ему эту песню хвалы, даже если иногда кажется, что не за что хвалить, но я найду за что хвалить, я буду верен. Я буду петь среди шторма и волн, громче и громче, хвалу мою слышь, Господь, из пепла воспряла надежда моя, ты победил смерть, воскресший наш царь, ты победил, ты победил, ты победил. Мы поклоняемся Тебе, Господь, в наших домах, в наших семьях, Господь. Пусть иногда мы не каждый день, Господь, приходим к Тебе, поклоняемся. Может быть, это одно воскресенье в неделю, Господь. Но просто пусть с этого момента это будет больше и больше, Господь. Утром, вечером и в обед, Господь, пусть Ты приходишь в наши дома, пусть Ты приходишь в наши семьи, Господь. Как Ты однажды пришел в этот мир, Господь, пожертвуй всем, пожертвуй самым дорогим, Господь. Приходи просто, Господь, приходи в наши дома. Поклоняемся Тебе, поклоняемся Тебе, поклоняемся Тебе, поклоняемся Тебе, поклоняемся Тебе. Господь, спасибо Тебе, Господь, за Твою жертву. Пусть, Господь, это не будет каким-то просто ритуалом, Господь, или привычкой, что мы собираемся здесь по воскресеньям, Господь, но правда встреча с Тобой. Иисус, вначале Ты был Словом, со Всевышним было одно, слава скрытая в творении, Тебе явилась наш Христос, Твое имя прекрасно, Бог, Твое имя прекрасно, Бог, Ты Царь мой Иисус Христос.
Иисус Господь мой. Мечтал ты вечности нами, Иисус, ты сам спустился к нам. Твоя любовь покрыла грехом. Теперь мы вместе навсегда. Твое имя чудесно, Бог, Твое имя чудесно, Бог. Ты царь мой, Иисус Христос. Твое имя чудесно, Бог, и с чем не сравнить его. Твое имя чудесно, Бог, Иисус Господь мой. Твое имя чудесно, Бог, Иисус Господь мой. Чудесно Твое имя, любимое Твое имя. Чудесно Твое имя, любимое Твое имя. Чудесно Твое имя, любимое Твое имя. Чудесно Божьей завесы ставил молодую и смерть. Триумф одержал ты, жизни восстал, но не заглушит хвалы небес. Нет тебе равных, нет тебе равных, тебе нет подобных. Сейчас и вовеки прав Господь. Твое Бог все царство, Твоя Бог вся слава, Твое имя превыше всех имен. В Твоем имени сила, Бог, в Твоем имени сила, Бог. Ты царь мой, Иисус Христос. В Твоем имени сила, Бог, Ему покорится все. В Твоем имени сила, Бог, Иисус Господь. Нет тебе равных, нет тебе равных, тебе нет подобных. Сейчас и вовеки прав Господь. Твое Бог все царство, Твоя Бог вся слава, Твое имя превыше всех имен. Нет тебе равных, нет тебе равных, тебе нет подобных. Сейчас и вовеки прав Господь. Твое Бог все царство, Твоя Бог вся слава, Твое имя превыше всех имен. В Твоем имени сила, Бог, в Твоем имени сила, Бог. Ты царь мой, Иисус Христос. В Твоем имени сила, Бог, Ему покорится все. В Твоем имени сила, Бог, Иисус Господь мой. В Твоем имени сила, Бог, Иисус Господь мой. Твое имя прекрасно, Бог, Твое имя прекрасно, Бог.
прекрасно, Бог, Иисус Господь. Скажи Твое имя. Твое имя прекрасно, Бог. Твое имя прекрасно, Бог. Ты царь мой, Иисус Христос. Твое имя прекрасно, Бог. С чем не сравнить его? Твое имя прекрасно, Бог, Иисус Господь мой. Твое имя прекрасно, Бог, Иисус Господь мой. Господь, пусть просто сейчас это время для нас остановится, Господь, и придет в Твой режим, Господь, Твоего мира и Твоего покоя, Господь. Тебе равный, Господь, нет Тебе подобных. Входим в Твой мир, Господь, в Твой покой, Господь. Сильно Господь, хотим быть в Твоем сердце, Господь, в Твоих откровениях, Господь, в Твоем помазании, Господь, в Твоей мудрости, Господь. Влеки нас к себе, Господь, влеки нас к себе, Господь. Убери все, что мешает Тебе, Господь, все, что Ты не любишь, Господь, нас. Покажи все, что Ты так любишь, Господь. Покажи, как Ты сильно любишь нас, Господь. Просто прости, что мы забываем это и начинаем думать о чем-то другом, Господь. Скрой меня своим крылом, огради десницею светлой. Скрой меня. Скрой меня своим крылом, огради десницею святой, и пускай вокруг будет шум и шторм, я укроюсь под Твоим крылом. Отче, Ты превыше всех тревог, я буду верить, Ты мой Бог. Будем покоиться, Господь, в Твоей тени, в Твоих обетованиях. Ищи покой
Я укроюсь под Твоим крылом. Отче, Ты превыше всех тревог. Я буду верить, Ты мой Бог. И пускай вокруг бушует шторм, я укроюсь под Твоим крылом. Отче, Ты превыше всех тревог. Я буду верить, Ты мой Бог. Скрой меня. Скрой меня своим крылом. Огради десницею светлой, и пускай вокруг бушует шторм, я укроюсь под Твоим крылом. Отче, Ты превыше всех тревог. Я буду верить, Ты мой Бог. И пускай вокруг бушует шторм, я укроюсь под Твоим крылом. Отче, Ты превыше всех тревог. Я буду верить, Ты мой Бог. Я буду верить, Ты мой Бог. Ищи покой. Ищи покой, душа моя, лишь только в том дал Тебя. Ищи покой. Ищи покой, душа моя, лишь только в том, кто оправдал Тебя. И пускай вокруг бушует шторм, я укроюсь под Твоим крылом. Отче, Ты превыше всех тревог. Я буду верить, Ты мой Бог. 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 Знаете, сегодня облачный день, и это очень хорошо. Солнца нету, а мы хотим, чтобы всегда было солнце. Но так в жизни не бывает. Ветра, ураганы, штормы, они необходимы для природы вообще. Вот, поэтому и наша жизнь не всегда будет солнечной. Будут и облачные дни, и много штормов, и много ураганов. Потому что мы в руках горшечника и проходим давление и испытания. Бог говорит, 90-й псалом, я с ним в скорби. Я с ним в скорби. Место Писания есть? Псалом 90.
Жемчужина формируется через страдания. Моллюск, туда попадает, вот в раковину попадает песчинка, и моллюск, он плачет, и перламутр – это вот слезы моллюска. И жемчужина формируется через страдания. Бабочка была гусеница, она тоже прошла свой путь. Ну и вы также знаете очень такой классический пример, когда орел обновляется. Клюв становится слишком старым, когти становятся слишком старым, он уже не может добывать свою пищу. И тогда он улетает вообще улетает к своему гнезду на 5 месяцев, и он там, у него происходит процесс обновления. Он вырывает свои когти, вырывает свои перья, бьет клювом о скалу, чтобы вот клюв он оторвался, чтобы был новый клюв. И это, знаете, вот мы, как христиане, мы формируемся, трансформируемся, изменяемся. И, конечно же, мы проходим через страдания. Поэтому Бог говорит, я с ним в скорби. И мы также переливаемся из одного сосуда в другой. Мы хотим быть в одном сосуде, ничего не менялось, в таком комфорте находиться, но чтобы вино было чистым, свежим, да, опять мы переливаемся. И это не всегда нам удобно, не всегда комфортно. Мы и проходим через страдания, через трансформацию, проходим трансформацию. И знаете, вот Бог говорит, я с ним в скорби. Самая большая скорбь для христианина – это тогда, когда он грешит. Когда у него есть грех, какая-то такая вот сфера жизни, где ему тяжело меняться. Это когда он грешит, для христианина это не всегда легко. И мы страдаем, когда мы не освящены Богом. И мы можем утаивать от Бога какие-то вещи, мы можем вообще прятать, вообще замалчивать. Ну от Бога-то мы не можем спрятаться, но мы все равно замалчиваем, и как-то нам стыдно. Но Он говорит, что я ближе, чем ты думаешь, Он с нами в скорби. И давайте откроем Матфея, 10 главу, 27 стих. Прекрасный стих. Я раньше его никогда не замечала. Я говорю вам в темноте. Это что такое-то? То есть в самой тьме, когда нам совсем плохо, когда мы в грехе, когда наша сфера, какая-то наша сфера, она не освящена Господом, да? Вот я говорю вам в темноте. Дальше и говорите, что говорю вам в темноте, говорите при свете. Вообще. Пустите Бога в ваши тьмы, в те сферы, где вы страдаете, и пусть Господь утешит и исцелит ваши раны. И знаете, ваши устойчивые грехи, то есть наши устойчивые грехи, запинающие грехи, могут стать с точкой отсчета. И твое поражение обратится в победу, твоя тьма в свет, потому что Господь с тобой в скорби. Ну вот это такое вот предисловие. Вот. А вообще мне хотелось бы говорить о праведности. Знаете, вот у нас мы уверовали, где-то мы уверовали зимой, в 93-м году, в ноябре месяце, а весной у нас был такой фестиваль Иисуса, приехал Карл-Гусов Северин, и мы, знаете, вся наша церковь участвовала в этом фестивале, просто человек 20 хора было, и мы, организаторы, было первое служение организаторов, до этого у нас организаторов не было. В общем, организаторы одели белые рубашки, и телефон у них были, рация такая была. Вот. И, значит, кто-то занимался танцами, то есть танцевали. То есть, мы все такие участвовали, и мы все такие были счастливые. Вот. Но помню одну сестру, она только уверовала, она где-то месяц была в церкви, она сидела на заднем ряду. И вот она плакала, и потом я узнала, что она плакала о том, что какая она несчастная, а все такие счастливые, какая она значит, оплакивала свои грехи, вот, и что она никогда не будет счастливой, что она никогда не будет такой благословенной, что она никогда не одержит победы. Вот, это классическая такая ситуация, когда верующий приходит к Богу, да, и он не знает, как дальше жить, потому что он все равно будет грешить. И он
такая вот все время такая проблема стоит. Он грешит и кается, грешит и кается, грешит и кается. Ну вот и так же происходит, что вот у нас вот на собраниях тоже часто верующие сидят в последнем ряду. Ну, так и бывает. Но я часто вот вижу людей, вот, которые вот только пришли к Богу, а видно, что вот они, у них много очень пороков, что они такие гордые люди, они обратились к Богу, и началась такая счастливая жизнь, вот, но до поры до времени. Вот. И потом они, значит, согрешают, им как-то не по себе, вот, и у них такая установка: я теперь должен жить правильно, я должен говорить правильно, мыслить правильно, а до стандарта это не достигает. Вот. И вот этот период у него продолжается до тех пор, ну хорошо, если он стерпит и продолжит. Вот. А часто так бывает, что они уже не терпят от такой системы, так сказать, да, религиозной, и уходит. Надоедает такая вот ситуация, и уходит. И тем более дьявол подливает масло в огонь. И он хочет, чтобы мы долго колбасились, варились, тут верующий ты или неверующий, как тебе не стыдно. Ну вот давайте вот послание Колоссянам, 2 глава, 14 стих. Смотрите, тут говорится о том, истребив, ну, об Иисусе, истребив учением бывшее о нас рукописание, которое было против нас. И Он, Иисус, взял его от среды и пригвоздил ко кресту. То есть есть прямо целое рукописание. Есть книга жизни, а у дьявола есть целая книга рукописания. Вот. И там целый список, какой ты плохой, какие все люди плохие. Вот. И он прямо долбит в одну точку. Вот. И вот христиане колбасятся, варятся, и, в общем, они слабые и слушают дьявола. Дьявол, прямо у него целый список. И вот христиане вот так вот могут так жить поначалу. Это только поначалу, мы это порассуждаем. Вот, и примерно такое мышление складывается. Вот когда я молюсь, когда я читаю, тогда я праведник, тогда я хороший. А вот когда я оступился, вот когда я не делаю каких-то вещей, мало что-то я молюсь, мало читаю слово, вот тогда я плохой. Вот. И тогда вот непонятно, значит, вот в какой-то день я праведник, а в какой-то я день грешник. Вот я праведник, вот я грешник. И так всю жизнь, что ли? Вот. Отступать и каяться, согрешать и каяться. Неужели в этом суть христианской жизни? И сколько так человек протянет? По-якутски аякади, а я вообще. Ага. Но давайте вот Бог дает нам прекрасный ответ. И я хочу, чтобы вы, верующие, новообращенные, молодые, вот тут молодежь сидит, записали на скрижалях нашего сердца, что Бог говорит нам. 2 глава, 14 стих. Он грехи наши сам вознес телом своим на древо, дабы мы, избавившись от грехов, жили для правды, ранами Его вы исцелились. То есть Иисус стал грехом на кресте, а вы стали Божьей праведностью. Бог наказал Иисуса на кресте. Бог не наказывает вас, а вы стали Божьей праведностью. Именно вот, значит, жили для правды, то есть вы стали Божьей праведностью. Укладывается это у вас в голове? Ну, я все еще грешу. Нет, ты праведник, ты стал Божьей праведностью. Ну, это как-то мне неудобно. Нет, ты Божья праведность. Ну, я всего лишь грешник, спасенный по благодати. Вот часто так говорят. Нет, ты Божья праведность. Не знаю, это вот у меня уложилось, это не знаю, когда это не сразу. У меня было такое, что я все-таки грешник, спасенный по благодати. Но вот пускай это закрепится, что ты Божья праведность. И знаете как закрепляется эта Божья праведность? Что вот это вот у нас мышление, да, что я Божья праведность, это верою. Не делами, а верою.
Ну вот здесь хороший стих, Римлянам 5 глава, 1 стих. «Оправдавшись верою, мы имеем мир с Богом через Господа нашего Иисуса Христа». То есть мы оправдываемся верою. Мы верим, что Иисус Христос стал на кресте грехом, и мы стали Божьей праведностью. Ну, раз так слово говорит, ну ладно, так, ну ладно, хорошо. Ну вот понимаете, вот мы как-то стесняемся, как-то вот мы не понимаем, мы все еще грешим, у нас все еще слабости, но Бог говорит, что ты стал Божьей праведностью. И мы оправдываемся, мы в это верим, что Иисус на кресте стал грехом, а мы стали Божьей праведностью. Мы в это верим. Аминь. Но, вы знаете, вот слава Господу, вообще мне так нравится наша церковь, честно говоря, вообще мне так нравится наш пастор и наши лидеры, и знаете, они не такие, что прямо вот только я проповедую. Вот. Они дают свободу, и вы будете проповедовать. И, в общем, в прошлом году вот мне дали возможность, тут я проповедовала о Божьей праведности. Вот. На самом деле, действительно, христиане, так сказать, варятся и колбасятся по этому поводу очень долго. И до Мартина Лютера они все хотели оправдываться делами. Вот они и постились, и молились, и страдали, и в кровь отбивали свои колени, чтобы вообще как бы так же страдать, как Иисус Христос, как наш Господь. И вот они как в монастырях, вот они там вообще очень много страдали, чтобы достичь праведности. И Мартин Лютер, это было в то время, когда Европа страдала от сильных эпидемий. Вот сейчас у нас уже эпидемия идет. Ну тогда вообще эпидемия. Чума косила вообще, смерть, она просто торжествовала по всей Европе. И тогда многие верующие, не только Мартин Лютер, но монахи, они постились, молились и говорили: Бог, где ты? У них был сильный дух богоискания. И когда Мартин Лютер увидел, а Библия была написана на латинском языке, она была вообще закрыта для людей, для простых людей. Ну, вот он перевел, он увидел перевод, просто вот сильно вот проникся этим местом Писания. Бог открыл ему, что мы оправдались верой, не делами. И он был так счастлив, он был так свободен, и он решил так дальше переводить Библию, и, в общем, было протестантское пробуждение. Все, я вам скажу так, что вы теперь находитесь в другой системе, в системе праведности. Давайте вот откроем дальше вот места Писания. Это Римлянам 6 глава, 16 и 18 стих. Вообще в Библии очень много говорится о праведности, ну, вот как бы мы оттолкнем, несколько стихов просто поработаем, отработаем, но там как бы как точка счета, вы дальше будете размышлять. Римлянам 6 глава, 16-18 стихи. «Неужели вы не знаете, что кому вы отдаете себя в рабы для послушания, того вы и рабы? Кому повинуетесь, или рабы греха к смерти, или послушанию к праведности? Благодарение Богу, что вы, быв прежде рабами греха, от сердца стали послушны тому образу учения, которому предали себя. Освободившись же от греха, вы стали рабами праведности». Ну вот тут очень такие интересные слова. Значит, раб греха. Ну, знаете, но раб — это подневольный человек, совершенно подневольный человек. Мы, да, грешники, и мы тоже раньше, когда до спасения, да, мы были рабами греха. Грех просто овладел нашей душой, вообще вот наше мышление, все наши помышления были зло. В общем, мы были рабами греха. Грех вцепился в наши души и владел всем нашим существом. Грехом была отравлена вся наша жизнь. Ну, вот такой пример. Ну, вот это я так спрашиваю одного брата. Вот у тебя же мама добрая, но она неверующая, она не верит в Иисуса Христа. Она же твоя мама добрая,
добрая. Она же много дел делает, добрых, да. Она помогает тебе в семье, с твоими детьми. Она же очень добрая, добрая. Но она не верит в Иисуса Христа. Так она оправдалась добрыми делами? Она осталась, по сути, грешницей. Добрые дела не оправдывает. И грешник, делая добрые дела, не становится праведником. Он остается грешником. Вот мусульмане, они очень много добрых дел делают. У них такие сильные, они же много там миллиардеров, они делают, у них благотворительные фонды. Но же они же не стали праведниками из-за добрых дел. Вот. И тогда теперь наоборот. Раб праведности. Теперь вот грех также, он просто вот он как бы овладел нашими душами. Я вам скажу так, праведность также праведность вцепилась в наши души. И мы, правда, значит, как бы мы спасаемся, мы ликуем в Господе, мы торжествуем в Господе, мы молим, у нас первые молитвы, Господь отвечает на наши первые молитвы, наши первые шаги в Господе, и упс, и опять мы, бац, нецензурное слово. И что? Я перестал быть праведником? Я перестал быть праведником? Нет. Наоборот, мы печалимся, мы страдаем, мы скорбим. Господь, прости меня. Кстати, грешники, они наслаждаются грехами, вообще просто наслаждаются грехами. А мы, праведники, вот наша реакция как раз говорит о том, что мы, праведники, мы печалимся в грехах. Грешник наслаждается, праведник печалится и хочет, и жаждет восстановления. То есть грехи и ошибки праведника не делают его грешниками. И уж извините, от праведности вы уже никуда не денетесь, и от этого очень трудно избавиться. Аллилуйя. Аминь. Ну, знаете, первое послание Коринфянам, 1 глава, 30 стих. От Него и вы во Христе, который сделался для нас премудростью от Бога, праведностью и освящением и искуплением. То есть, Иисус полностью овладел нашими душами. То есть Он есть наша праведность, и Он дал нам свою праведность. Ну хорошо, раз теперь я праведник, значит, мои грехи не делают меня грешником. Тогда я могу грешить? Возникает вопрос. Вот, я сейчас не подготовила вот этот стих, но в Библии говорится, что никак, потому что вы под благодатью. Хорошо, даже если, конечно же, у верующих могут, особенно, понятно, люди приходят с устойчивыми прям грехами, да, вот, и Бог знает, что ты можешь грешить, и ты согрешаешь, и есть грехи по слабости, и они, которые могут запинать тебя, запинающий нас грех, да. Конечно же, эти грехи сдерживают Божье благословение. Но ты остаешься праведником, любимым детем Божьим. И ты каешься и следуешь за Богом. И постепенно самые устойчивые грехи, их будет все меньше и меньше. А знаете, вот когда в мышлении будет меньше греха, это вообще вы будете так радоваться и наслаждаться праведностью. Хорошо. В общем, то есть, когда грешник, то есть, когда праведник, он согрешает, он просит у Бога прощения, он восстанавливается и идет вслед за Богом дальше. Но есть второй тип праведников, это плотские христиане, которые, в общем, они вот яркий пример – это Лот. Библия говорит, что все-таки он был праведником. Но знаете, Лот, как закончилась его жизнь? Закончилась его жизнь в пещере. У него было все, и он потерял все. Вот. И дочери, это страшно, конечно, дочери, они были содомитки, то есть он жил потом в Содоме, да? Вот. И дочери, они подобились содомиткам, подобились содомитам. Можно сказать, были извращенками, извините, да? Вот такие страшные плоды, честно говоря, мирского христианина, с мирского Лота. И потом
они вот с дочери родили врагов Израиля. Ну и есть также тип христиан, которые, ну, вроде грешат. Ну, я даже не сказала, чтобы они христиане, это те люди, которые вообще не пережили Бога. Вообще не пережили. Ну, ходят они на собрание, вот, и в какой-то момент они переживут Бога. Так, давайте откроем Римлянам 5 глава, 17 стих. И разберем. И там вот в Римлянам 5 глава, 6 стих, там много говорится о праведности, но мы сейчас вот эти стихи разберем, прям ключевые. Послание Римлянам 5 глава, 17 стих. «Ибо если преступлением одного смерть царствовала посредством одного, то тем более приемлющие обилие благодати и дар праведности будут царствовать в жизни посредством единого Иисуса Христа». То есть, смотрите, все-таки, ну да, нам нужно сотрудничать с Богом, да, то тем более приемлющие, это те, кто утверждается в праведности. Например, скажем, ребенка отдали в музыкальную школу, он не приемлет это профессиональное образование, он сопротивляется, и он отходит, то есть он его исключает из школы, он не становится музыкантом. Но если ребенок всю учебу открыт, сдает все экзамены, зачеты, и потихонечку он формируется в музыканта. Вот. Ну, например, скажем, с балетными людьми вообще невозможно общаться. Знаете почему? Потому что они только о балете и говорят. Вот, знаю одного жену джазмена, она говорит, вообще дома сплошной джаз. Вообще невозможно с мужем общаться, потому что сплошной джаз, и вообще, когда этот джаз закончится, вот она так говорит. Понимаете, и поэтому праведники также, мы формируемся, но мы открыты для Господа, и мы не сопротивляемся, мы утверждаемся в благодати и в праведности. И мы ходим на собрания, на ячейки, на семинары, конференции, учимся в библейской школе, и постепенно мы начинаем мыслить как Бог, у нас такие же ценности, как у Бога, приоритеты, мотивы Божьи. Это чудесно. То есть нам нужно не сопротивляться, а быть открытыми, да, утверждаться в своей праведности. Дальше в этом стихе мне нравится слово «царствовать». Вот смотрите, это, сколько у нас народу? 37 еще в этом. Вы знаете что? Возможно, вы говорите, вот я такой вообще, вот, как бы, вот, и волочу свою жизнь во Христе, еле-еле добираясь до собрания. Ну, возможно, вот так мыслите, да? Но все-таки вы же пришли на собрание, так? И это о чем говорит? Что сила Бога, она сильнее в вашей жизни, чем сила греха. А у людей в основном мышление такое, что грех сильнее. Вот нет, я продолжаю грешить, и я вот грешник. А все-таки он идет на собрание, а все-таки вы идете на ячейки. Это о чем говорит? Что Бог, Он сильнее. Ну вот вообще, ну как бы в воскресенье же люди отрываются, да, или люди отдыхают, а вы не отрываетесь. Вы отрываетесь, Господи. Это же вообще прекрасный пример о том, как сила Бога очень сильна в вашей жизни. А люди думают, что грех сильнее. Вот, и знаете что, вот, мне так нравится слово, что вот дар праведности, да, вот дар, это вот праведности будут царствовать. Я вот приводила этот пример, еще раз приведу прекрасный пример Петра. Ну, знаете что, Петр, когда встретился когда вот к нему пришли к Иисусу, чтобы схватить его, он промахнулся и отрезал ухо. Вот. Ну, в общем, в принципе, он хотел его убить. Вот. А этот человек, он увернулся, и получилось так, что отрезал ухо. Вот. Можно сказать, вообще у него реакция убийцы была вообще. Вот. Ну, Бог исцелил ухо, да? И опять Петр видел себя, как он духовно промахнулся. То есть, вот. И он трижды отрекся.
И Иисус, Он предупреждал, что Он отречется. И тоже, в этом тоже была любовь Божья. И потом он горько плакал. Опять-таки, это была реакция праведника. Тут он был на самом деле праведником. И вообще, вот как бы вот когда в течение всего хождения с Иисусом, все эти 3 года, Иисус, то есть Петр был всегда впереди. А тут он волочился вообще сзади. Он так промахнулся, и он отрекся, и когда они были, ну, наверное, ему, наверное, было очень плохо. И после всех этих событий, когда Иисус уже воскрес, Иисус, Он передает Петру, что Он его ждет в Галилее. Представляете вообще? Все, уже Бог начинает его восстанавливать. Но Петру очень неудобно. И он плывет в лодке навстречу Иисусу. И там есть такая вот история, как он, когда ученики сказали, вот там Господь. И он прыгнул в воду. И он поплыл навстречу. Ну, он был в таком смятении, ему было очень неудобно, и вообще было ему просто не по себе. И Господь общается с ним. И восстанавливает его. И говорит ему о его судьбе. И Петр стал первым пастором. И проповедовал с великой силой в день Пятидесятницы. Тень Петра, она исцеляла, да? И мы вдохновляемся его письмами. То есть Божья праведность воцарилась в его жизни, так сильно воцарилась, просто довела его до максимума, вообще до максимума. И вот каждое утро после самого низкого падения, вот после самого, утром вы просыпаетесь и чувствуете нежный голос Бога, который говорит, ну, молись. И вы опять сокрушаетесь, потому что Бог поднимает вас. Вы опять в единении с Ним. Я не подготовила стих, где, вы знаете, этот стих, где много. Милость Его обновляется каждое утро, да, такой вот. Ага. И благодать не в том, что там, ну ладно, значит, как бы вот такой самообман, ну теперь я могу грешить, а благодать в том, что ты восстанавливаешься, что Господь тебя утешает, и Господь тебя утешает, то есть есть благодать в борьбе со грехом. То есть мы же как бы очищаемся от грехов наших. Там есть места Писания такие, что вы боретесь с грехом, что вы очищаетесь, да? Вот, ну и конечно же, праведность – это правильные отношения с Богом, с людьми. Вот. И, конечно же, вот самый такой прекрасный пример – это когда ребенок, он всегда праведен перед отцом, всегда. То есть, как бы у него блудный сын, он оставался сыном. У него правильное отношение с Богом. Как бы он был бы неправ, он всегда был прав перед Господом. Просто потому, что он его сын. И старший сын, он тоже сын. Вот, но когда вот, знаете, самое лучшее состояние, когда блудный сын возвращается к отцу, и он каждый день может переживать объятия нашего местного отца. Он обнимает его. Вот. И там есть белая одежда. Дайте ему лучшую одежду. Это белая одежда. Но я сейчас тоже не стала загромождать вас местами Писаний. В Библии, везде, в Ветхом Завете белая одежда – это белая одежда праведности. Вот. В Откровениях написано, что множество людей, они с пальмовыми ветвями, в белых одеждах праведности прославляли Господа. То есть Бог нам дает эту свою белую одежду праведности. Он дает нам праведность. Аллилуйя. Ну и знаете, вот Римлянам 14 глава, 17 стих. «Ибо Царствие Божие не пища и питье, но праведность, мир и радость во Святом Духе». Ну, знаете, мне кажется, что всегда нужно как бы себя анализировать, какое мое состояние.
наслаждаюсь ли я праведностью, наслаждаюсь ли я правильным отношениями с Богом. Ну, если там какое-то вот есть обличение, есть какой-то вот укор, есть какой-то вот нету мира, нету радости, вы восстанавливаетесь с Господом, да? Восстанавливаетесь с Господом. Но и также праведность с братьями, сестрами, с людьми. Вы наслаждаетесь правильными отношениями с людьми, да? Часто люди, вот, мы не замечаем, что у нас могут быть какой-то негатив по отношению к людям, вот какой-то стойкий негатив к какому-то человеку. Но вы тоже работаете с этим, да? И Господь, Он восторжествует. Праведность всегда торжествует, праведность всегда царствует. И эти отношения, в этих отношениях праведность воцарится. Аллилуйя, аминь. Вы знаете, вот мы встречались с людьми, которые вот когда-то, мы, можно сказать, в духе сказали, вы нам не нужны. Но мы-то сказали, мы друг другу не нужны когда-то по плоти. Но праведность всегда торжествует, праведность всегда царствует. И у нас недавно было общение, мы так просто наслаждались этим общением, когда правильные отношения, они опять воцарились. Вообще, слава Господу, аминь. Дорогие братья и сестры, спасибо Зое Савишне просто за прекрасное слово. Да, я думаю, что оно вас многих ободрило, чтобы мы ходили действительно не своей праведностью, а праведностью Иисуса Христа. Просто великолепное слово. Спасибо вам, Зоя Савишна. Ну и приступим к самому тоже одному из важных частей в нашем теле. Это слово о пожертвовании. Я бы хотела начать свое слово со слов Андрея Тарковского. Да? Вы скажете, может, это режиссер, который из мира и так далее, да? Но есть такие слова его, которые я хотела бы вам зачитать. И, в принципе, это золотое имя нашего кинематографа в Советском Союзе. Его фильмы получали призы в Каннском фестивале, Берлине, Венецианском фестивале. И я хочу сказать, что все его фильмы, в принципе, они отражают Бога. Если просмотреть эти фильмы, да, то там мы видим человеколюбие, там мы видим поиск смысла жизни, который где-то вот подспудно он нас все равно ведет к поиску Бога. Вот за что я люблю этого режиссера. И вот что он писал. Совокупность людей, стремящихся к одной цели, наестся, обречена на гибель, разложение, антагонизмом. И здесь он приводит место из Писания Евангелия: не хлебом единым. История доказательно демонстрирует, что действительно развивается она по самому негативному пути. Люди не способны управлять людьми. Они способны лишь разрушать. И материализм, оголтелый и циничный, довершит это разрушение. Но в этом материальном мире, я хочу сказать, да, есть вообще-то островки надежды. И эти островки — это мы с вами, тело Христа, это Его церковь. И если материализм, он говорит о наживе, об разделении, да, и если смотреть, действительно, да, конечная цель, она приведет просто к разрушению, где торжествует такое, наверное, изречение, как «разделяй и властвуй». Да? Но чем же мы отличаемся от этого мира? Как мы смотрим на финансы, как мы смотрим на Божье обеспечение? И давайте откроем местописание Филиппийцам 4, глава 4, стих 18. «Я получил все и избыточествую, я доволен, получив от Эпифанида посланное вами, как благовольное курение, жертву приятную, благоугодную Богу». И здесь же к филиппийцам давайте откроем 1 главу,
стихи с 3 по 6 почитаем. «Благодарю Бога моего при всяком воспоминании о вас, всегда, во всякой молитве моей, за всех вас, принося с радостью молитву мою, за ваше участие в благовествовании от первого дня даже до ныне». И читая эти стихи Писания, мы понимаем, что мы с вами, оказывается, когда сеем свои финансы, мы являемся соработниками, да? Соработники на ниве будущей, на ниве Божьей. И дальше, если вот читать стих 7 в продолжение, «Как и должно мне помышлять о всех вас, потому что я имею вас в сердце, в узах моих, при защищении и утверждении благовествования вас всех, как соучастников моих благодати». Благодати. И такой вопрос зададим. А как же Бог, да, восполняет всякую нашу нужду по богатству славы своей? Ну как Он восполняет? И ведь поэтому некоторые обижаются. Когда они сеют финансы, они почему-то, когда сеют деньги, они ждут деньги. И знаете, это вообще-то, ну, скажем, неправильно. Почему? Потому что Писание говорит нам, и давайте откроем 2 Коринфянам, 9 главу, стих 8. 2 Коринфянам 9, 8. «Бог же силен обогатить вас всякую благодатью, чтобы вы всегда и во всем, имея всякое довольство, были богаты на всякое доброе дело». Так чем же нас силен Бог обогатить? Благодатью. А что такое благодать? Вы знаете, благодать – это когда невозможное возможно, когда несуществующее может существовать. Вот что такое благодать. Это благоволение нашего Бога. А благоволение, оно больше, чем миллионы, больше, чем все серебро и золото, все богатств мира, благоволение Бога. И вы знаете, что пожертвование – это добровольный дар на работу Божию. И если вы, некоторые думают, да, что это побор, да, или там, ну, что это долг какой-то, да, то перестаньте так думать. Вот перестаньте так думать. Потому что вы сами решаете, делать вам это или нет. И давайте еще откроем притчи 19, стих 17. «Благотворящий бедному дает займы Господу, и Он воздаст ему за благодеяние его». И здесь же, в этой главе, стих 22. «Радость человеку, благотворительность его». Действительно, знаете, Бог дает эту радость, когда ты сеешь свои финансы на благотворительность. И в нашей церкви сейчас проходит социальная работа. И в этот период, в период пандемии, многие христианские семьи нуждаются в финансах. И у некоторых даже нет продуктов. И слава Богу, что мы помогаем нашим братьям и сестрам. Мы закупаем продукты, да, привозим, благословляем их. Вот, и некоторых даже, может, и финансово. Поэтому Бог вот через свою церковь, через свое тело, да, Он как раз-таки показывает наше с вами единение, что мы, как островки Божьи, ведем не к разрушению наших финансов, а к восстановлению, к единению, к целостности. Поэтому я призываю вас сеять, и тогда Бог, как вот мы сейчас прочитали из местописания, да, будет всегда вам давать. У вас всегда будут финансы на доброе дело. Вам будет хватать на содержание своей семьи, но также вам и будет хватать финансов на доброе дело, потому что Бог верен. И давайте коротко помолимся, да, что пусть Господь благословит всякую нужду вашу по богатству славы своим Христом Иисусом. Благодарю вас, братья и сестры. И, кстати, если вы все-таки хотите отдельно сеять на социальную работу,
то когда вы отправляете финансы, потом вслед, пожалуйста, такая просьба, ну, на WhatsApp, да, по WhatsApp сообщать нашему кассиру, Любовь Романовне, например, да, вот такая-то сумма у вас, это просто пожертвование, да, а такую-то сумму вы хотите на социальную работу, тогда вы просто это делаете, это пишете, да. Вот такая вот просьба. Спасибо за внимание. Тогда мы еще прославим немножечко. Наши вокалисты куда-то все время уходят. Уходят, приходят, один Господь остается. Спасибо большое Зое Савишне и Васильевне. Вообще чудесное свидетельство, чудесное откровение. Здорово, когда что-то есть в сердце, чем поделиться, делитесь обязательно. Аллилуйя, будем еще прославлять Его. Нет тебе равных, тебе нет подобных, сейчас и вовеки, прав Господь. Твое Бог все царство, Твоя Бог вся слава, Твое имя превыше всех имен. Нет тебе равных, тебе нет подобных, сейчас и вовеки, прав Господь. Твое Бог все царство, Твоя Бог вся слава, Твое имя превыше всех имен. И я буду петь среди шторма его, и громче хвалу мою слышь, Господь, и светло воспряла надежда моя. Ты победил смерть, воскресший наш царь. Я буду петь среди шторма его, громче хвалу мою слышь, Господь, и светло воспряла надежда моя. Ты победил смерть, воскресший наш царь. Аминь. И тогда вы можете присоединяться к нашим онлайн мероприятиям, молитвам по понедельникам, по субботам в Зуме, лидер на лидерском обязательно. И, конечно же, ячейки, да. Благословенной вам недели. Пишите. Да, наслаждайтесь праведностью, аминь. Тем даром, который Бог нам дал, и его у нас уже не отнять. Как не отлучит нас ничто от Его любви. Пусть, правда, каждый день ничто не отлучает вас от Его любви, никакие новости, хорошие, плохие, даже бывают супер хорошие. Его любовь и Его праведность номер один, Его жертва, которую Он отдал за нас, это бесценно. И это смысл нашей жизни. Аминь. Аминь. Благословение вам. Добрый день, братья и сестры. Хочу вам показать нашу базу песен, которая у нас есть. Вот, пройдя вот по этой ссылочке, которую я выложу в описании, вы попадаете в нашу базу. Тут, значит, она распределяется по папкам, по алфавиту, по названию песен. Но есть такая первая папочка, она всегда вверху будет. Она называется аудио. Это в ней лежат те песни, которые вы можете послушать. Вот у многих, возможно, нужно будет их сначала скачать, и только потом послушайте. Но у некоторых, может быть, и сразу. Вот. Также у нас в этой папке лежат песни с аккордами и со словами. Допустим, вот «Бог живой». Нам интересует вот эта песня. Открываем ее. Она также открывается легко с телефона. Вот название песни и аккорды. И слова. Куплет, припев, второй куплет, бридж. Пожалуйста, наслаждайтесь, будете прославлять Господа. Благословляю вас. Спасибо всем.